Всем привет, дорогие друзья, с вами канал Трубочист Алекс, и сегодня мы находимся в МКД, в Москве, будем исполнять чистку камина, камину 40 лет, все покажем, все расскажем, будем использовать наши штанги, производство Трубочист Алекс, с пылесосами, с пленками, ну все как мы любим, поехали. А где камин? В Москве, в МКД, я сказал. Ты что, дурак? Так. Сам камин чугунный, без дверцы, без стекла, ну, в принципе, ничего страшного, как бы посмотрим, сколько в нем накопилось сажи за 40 лет. Так, на данном этапе мы смотрим дымовую трубу с помощью видеоэндоскопа. Для чего? Для того, чтобы понять, как у нас идет дымовая труба. Итак, обслуживание на сегодня мы закончили, сделали чистку, сделали осмотр с помощью видеоэндоскопа и оставили после себя идеальную чистоту. Как бы заказчик доволен, мы довольны, все, собираем инструменты и уезжаем. Спасибо всем большое за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, следите за новостями, всем пока.